Но ну, она абсолютно само по себе, если вы говорите, вы хотите ко мне достучаться. Это я пытаюсь достучаться до каждого человека, до, в том числе те, которые занимаются этими проблемами. Если вы были на всех э, совещаниях, которые я провожу, в том числе и вопросы, когда мы попытались рассматривать вопросы по борьбе с наркоманией в Вознесенске на выездном заседании, я сказал, что просто ради галочки проводить совещание по борьбе с наркоманией я не буду. Потому что то, что мы сядем, красиво отчитаемся и создаться вроде бы общество, такое впечатление, что у нас все нормально, все вот здесь вот гульбой работают на это дело, абсолютно такой вариант меня не устраивает. Поэтому я сказал, давайте разделим по мере ответственности, по уровню. И я хочу работать и проводить совещания, и обнародовать эти материалы на соответствующем уровне. Милиция свое должна делать и должна отчитаться, прокуратура свое отчитаться, школы свое, медицина свое, а общественные организации со своей стороны должны помогать нам, в том числе увидеть то, чего могут, скажем там, скрывать какой-либо нерадивый чиновник, либо правоохранительные органы и так далее. То есть вы наши уши и наша обратная связь. Чиновник может на совещании, повторюсь, отчитаться великолепно, но реальную ситуацию мы можем увидеть где? Через больницы, да? Через пресс? Через связь с общественностью? Другого варианта увидеть реальную ситуацию у нас просто нет. Пожалуйста, вопрос о зампреде. Николай Петрович, у несколько Компания довольно Какими методами? и культура намерена донести до жителей области программу и ну, те обещания, которые будут э, ставить Понимаете, нам э, как партийной организации как депутатскому корпусу партии регионов значительно легче донести в свете свою программу, потому что мы с этой программой работаем и работали в предыдущие годы. Все, что написано в этой программе, это завершение тех дел, которые мы начинали. Это новые дела, которые мы реально видим, которые нужно делать. Я на всех уровнях говорил, что самое важное, на мой взгляд, одно из важных, чтобы в депутатский корпус, шли люди подготовленные, первые, знали вообще закон о местном самоуправлении, знали свои полномочия, знали права, знали хорошую проблему или чувствовали проблемы, которые нужно решать. И были профессионалами, каждый хотя бы в своем деле, Потому что все они работают на, э, скажем, бесплатную основу, То есть они приходят на сессию, они работают в комиссии, и за короткий период э, любой депутат должен стать профессионалом в своем деле, да, потому что он должен принять решение. Ему чиновник будет приносить документы, ему чиновник будет показывать проекты программы. Ему нужно в этом городе разобраться, зная свои права, зная свои полномочия, зная реальную ситуацию, зная финансирование, каким образом это все дело делается, для того, чтобы принять правильное выбранное движение. Поэтому, если вы обратили, мы вместе с депутатами действующего созыва, очень много руководителей, руководители э, депутаты постоянной депутатских комиссий. То есть человек, проработавший пять лет председателем постоянной комиссии в своем направлении, на мой взгляд, это уже профессионал. Если мы сегодня добавляем туда молодых людей, мы добавляем профессионалов, скажем, из каждой области, мы считаем, что здесь происходит власти. И параллельно мы даем возможность его не потерять в качестве самой власти. Потому что в противном случае мы соберем массу людей, скажем, депутатских органов, 96 или 120 человек, которые хотят все что-то сделать, но вот как это сделать? Каким образом определить приоритет? Потому что главная политика будет, когда у нас решаться, когда мы будем распределять ежегодно бюджет. Денежные средства. Куда? В какое направление? Каким образом лучше сделать? А если еще учесть, что у нас э, дефицитный бюджет в сельских, поселковых, в районных советах, мы имеем областной совет. Э, областной бюджет. Бюджет города Николаева, бюджет города Южноукраинского. Это три где имеем скажем, достаточно скажем, средств. Вот их надо перераспределять. Вот умение перераспределять, умение правильно найти деньги, умение правильно сконцентрировать, что можно делать в первом квартале, во втором, в третьем, в четвертом квартале, как поддержать аграрию в рамках действующего закона, как находить общий язык, скажем, с властью, которые делегировали исполнение своих функций. Потому что у областных и районных советов своих исполкомов нет, их выполняет администрация. На сегодняшний день конституции. Как не войти, э, как мы говорим, в конфликт. Подбирая кандидатов, в вот депутаты мы старались как можно меньше брать людей конфликтных по своему складу характеру. Потому что здесь нужно всегда находить как обществе, находить общество, находить правильное решение. В конце концов, сколько бы мы ни спорили, что бы вы ни делали, все равно мы должны на какое-то совместно согласованное решение. Поэтому наши кандидаты в депутаты это люди, которые успели что-то сделать за эти 19 лет, за 5 лет, за 2 года в своем направлении. Каждый из них будет рассказывать о своем. На примере своего, своего жизненного пути, понимания тех задач, которые он уже сегодня решает. Ну скажем, есть... Я вкратце там назвал, допустим, у него 15 тысяч гектаров земли. Он обрабатывает землю. Он выполняет все в соответствии с законом. Он дает людям работу. Он решает их социальные вопросы. Он их защищает уже сегодня. В каком-то плане, через областной совет, через сессию, через ту или иную программу, он будет стараться решить как можно больше, скажем, тех проблем, которые сегодня стоят перед тем или иным регионом. Два депутата, если так будем говорить, в областном совете будут представлять тот или иной округ. Два человека от Первого озера, два человека от города Николаева, два города от Первомайска. Ответственность на этих людей большая? Конечно же, большая. Потому что человек должен знать досконально проблемы своего округа, знать, как можно их решить, на каком уровне нужно. Вот исходя из, из этих соображений, я в своем и принял решение, что я грубо баллотироваться по мажоритарному округу, по городу Николаево. Потому что полумиллионный город, на мой взгляд, по всех уровнях власти должны представлять профессионалы. Если этого не делать, мы ну, будем иметь, как мы говорим, больше проблем, чем варианты решения. Вы сказали о качестве депутатского корпуса. Вот то, что бросилось в глаза в списке, в проходной части списка находятся директора крупных предприятий. Не опасаетесь ли вы, что э, повторится ситуация, которая складывалась в области совете последние пять лет с практикой нашего Украина, где директора крупных предприятий они просто не посещали сессии? Ну, во-первых, я не знаю предыдущие пять лет директоров крупных предприятий Романчук, ну, это особый разговор. Значит, второе, я, каким образом оцениваю работу, скажем, или нахождение директора крупного предприятия в областном совете. Первое. Трудовой коллектив зарабатывает серьезные деньги, наполняя государственный местный бюджет. Ну, скажем, Трудовой коллектив Южного Это минимум 50 тысяч связанных людей в городе Николай. Значит, это ответственность руководителя отдел значок выступить еще защитником интересов, в том числе и своих 50 тысяч людей, членов семей и так далее. Значит, на него ложится дополнительная ответственность. Он как депутат не должен допустить наличие задолженности по заработной плате, нерешение вопросов социальных отдыхов детей по организации, показания помощи определенным категориям и так дальше. То есть, надевая значок, мы не только ему даем право, мы еще ставим о том, что он обязан отвечать. А выдвигая его от своей политической силы, мы говорим, извини, но ты не имеешь права опустить, как мы говорим, рейтинг и партии. Ты не имеешь права не принимать людей, ты не можешь, образ говоря, относиться к ним, ну, как мы говорим, не надлежащим образом. А если в предыдущие годы какой-то руководитель не приходил на сессию, то он просто не понимал, зачем ему туда Во-вторых, от имени 50 тысяч человек этот руководитель право не спросить исполнительную власть об эффективности использования тех денег, которые заработал трудовой коллектив. Если мы заработали, если мы заплатили, то мы правы поставить вопрос. Вот я э, в качестве примера могу сказать, что э, в свое время было такое дано поручение. Э,